Но ну, я тоже прежде всего хочу поздравить всех людей с большим праздником. Сегодня действительно большой праздник. И с наступающим еще большим праздником. Днем Пасхи. Поэтому пожелания наилучшее. Самое важное. Здоровья, мира, тепла это то, что нам необходимо для нашей страны. Что касается футбола, ну, думаю, не так интересная игра была. Где-то две команды, естественно, сражаются за то место, которое даст право выступать в Евролиге. Поэтому понятно было, что будет очень сложно здесь. Александрия достаточно серьезный соперник. И они показывают неплохой футбол. Да, у них тоже есть проблемы, тоже даже как у нас травмированы достаточно. Но, тем не менее, я думаю, игра была равная. Заработали по очку будем двигаться дальше. Конечно, хотелось бы больше. На мой взгляд, все-таки, что мы лично команда «Заря» и я потеряли вместе с командой. Два очка они приобрели одну. Я говорю, же... прошу ваше задание. Я еще напоминаю, что в этом году «Заря» в Барышеве шла споря, не забывшая в Скажите, Ну, я думаю, это в первую очередь заслуга и команды Александрия, потому что сыграли очень строго в обороне, неплохо оборонялись. Ну и, конечно же, недоработка наших нападающих. Ту игру, которую показал Денис Бавентура и Паулиню, в игре с Шахтером, сегодня она была блеклой было мало остроты, мало движения с их стороны. Открывались полностью неправильно, не то, что мне хотелось бы, хотя на этой неделе достаточно времени уделили и показывали им, куда открываться и что нужно делать. Ну, бывает, где-то может не до настрой, все может быть, нужно все равно работать, шагать дальше, тем более нас через 4 на 5 день ждет ответственная игра в Запорожье с Динамо Киев. Поэтому будем готовиться, будем выходить, сражаться. Ну а в конце посмотрим, что какое место. Поэтому я меня все спрашивают, серебро, бронза, да подождите, давайте мы закончим сезон. Как говорят, цыплят по осени считать будем. Поэтому закончится чемпионат и там будет. конечно, хочется находиться как можно выше. А как будет, время покажет. Дякую Юрию сейчас